Как вылечить кашель? 5 лучших способов. Перед просмотром данного видео рекомендую вам подписаться на мой телеграм-канал, где вы найдете советы и рецепты по лечению этого заболевания. Найти ссылку можете в описании или в шапке профиля. Первый способ – теплое питье. Пейте теплый чай с медом и лимоном, чтобы смягчить горло и уменьшить кашель. Второй способ – ингаляции. Дышите паром с добавлением эфирных масел, таких как эвкалипт или лаванда, чтобы облегчить дыхание и успокоить кашель. Третий способ – мед. Принимайте ложку меда перед сном, чтобы успокоить кашель и улучшить сон. Какой из этих способов вы пробовали раньше? Напишите в комментариях. Четвертый способ – увлажнение воздуха. Используйте увлажнитель воздуха в комнате, чтобы избежать пересыхания горла и смягчить кашель. Пятый способ – отхаркивающие средства. Применяйте натуральные отхаркивающие средства, такие как отвар корня солодки или тимьяна, чтобы облегчить выведение слизи. Поставьте лайк и подпишитесь на канал для получения новых полезных советов. Спасибо за просмотр!